Прежде всего, хотелось бы поздравить вас и ваших подобистых с уверенной победой и для начала получить каждый комментарий по сегодняшнему матчу, насколько счет соответствует с руководствами Спасибо большое. Еще раз добрый день. А что сказать по матчу? Я хочу поблагодарить ребят с такой хорошей болевой победой. Вот, Он через то, что у нас удаление произошло в полное преимущество, считаю, было как на протяжении до удаления, так и уже немножко перерыв мы перестроили. По ходу перестроили, и, и, и перерывы показали, и какие могут быть проблемы. считали в этом установку АРУЯ. Вот, моменты, которые у нас еще возникали в на начале первого года, еще могли быть и более разумны Хочу поблагодарить ребят перерыв, сказал, ребята, что попросил отработать в общем, сзади на нот, и момент один-два у нас У нас еще было несколько моментов. Вот. Я им благодарен, я им сказал, что я поклонюсь, но я им после игры, я выполнил свое обязательство, то, что слово свое сдержал, я поклонился. Я им очень благодарен, что в меньшинстве они сплотились, показали настоящий, что у нас есть коллектив. Плюс мы еще показали хорошую, качественную игру, добротную игру. Считаю, что команда на пути конечно, есть шероховатости, в которой много нужно еще работать, развиваться во всех направлениях. Поэтому хотелось бы, чтобы такой наш настрой сохранялся на каждом матч. Вопросы? В первом круге в Кировограде тоже был зафиксирован полный счет. Но тогда немножко другие условия. Дождь был, и в то же время в первом тайме забили да, коленко, в частности. А, вроде как похожие матчи. А, что скажете, какой был матч интереснее, может быть сложнее, а топливые? Не ну, знаю, э, первый круг это уже история, но мы живем от игры к игре. Что сказала? Сегодня тоже с утра вроде бы пасмурно было, вроде бы дождик накала, потом сменилась погода. Команды в равных условиях. Считаю, что здесь кто больше готов морально, психологически, кто больше изучает соперника, мы хорошо очень изучили, готовимся то есть в этом направлении. У нас от а до я поставлю на работу. Вот мы показываем и указываем на ошибки, которые, нас возможно, приведут взять его как у соперника, так и у нас. Поэтому мы анализируем матчи. Вот. Считаю, что ребята подошли во все оружие, кроме тот момент, когда выручил, подвыручил ширяем, то есть аут, мы предупреждали, что бросает далеко. А так в основном, что сказать, что Одесса где-то имела преимущество или создала какие-то большие моменты, я скажу, что ну, в счет, я думаю, результаты, и сама игра показала, что команда зерка на хорошем уровне находится в правильном положении, правильно двигается направление. Но, то, что я говорил на да, предыдущем, нет предела совершенства. Потому что история, этот да, матч уже история, мы уже готовили, мы уже готовимся к следующему матчу. Тут еще не менее тяжелый. У нас так получается, что все с нами играют очень хорошо. Хорошо, значит, уважают нас, значит, видна наша работа тренерская. Значит, уважают ребят, боятся, а ребят уже уверенность где-то. Самое главное, чтобы не были самые уверенными. А вот уверенность они уже приобретают, кричают, вот, когда это замечательно. Уже интересуются клубы, например, люди некоторыми игроками. Пусть развиваются, в том же духе направлении, мы вот, только будем заняты. Еще вопросы будут? В 15 минуте ваша команда вела 2-0, плюс не использовала два супермомента на первой и второй минуте. Делается ли ставка на быстро забитый мяч и на агрессивное начало абсолютного матча? С вашей ну, вот ну, установка была у нас сразу не то, что быстро забитый мяч, а, а действовать как можно больше агрессивно. То есть не показывать, что мы приехали там, отбиваться, а играть свой футбол. То есть у нас есть игроки, может, и я где то такой эмоциональный, я хочу, чтобы команда играла в агрессивный атакующий футбол, чтобы она много забивала, но в то же время думала об обороне. То есть найти этот баланс, который каждый тренер хочет найти, мне тоже хотелось бы, да, чтобы команда играла в атакующий футбол, забивала много и не пропускала свои голы. Установка была такая, ребята ее выполнили, забили в ничьи, еще могли забить. во втором тайме, когда у нас уже было удаление, мы 60 минут играли чуть-чуть меньше, больше в меньшинстве. Команда функционально хорошо готова, выдержала полностью. Я только хочу поблагодарить Лепин. Спасибо. Спасибо вам большое. Спасибо. Победа, удачи вам Спасибо. Ответы, Спасибо Потому что мы сегодня в течение последних двух часов на Буланде. Ну, наверное, чтобы не говорить эмоциями, это так, наверное, объективно. Я просматривал зеркалу, она очень-очень симпатичная, очень мощная команда, особенно в атаке. Пятерка, шестерка футболистов атакующего плана, считаю, один из лучших. Очень быстрые, агрессивные. И у нас -то есть человек, который умеет забывать говорить. Это тоже факт. Разложил, в принципе, все по полочкам. Я понимал, что очень высокие футболисты и мощные при стандартах. И, ну, и, и вот здесь не отгадал как раз типа нише, наверное того футболиста, которого меньше всего боялись, потому что он практически не играл, только в него в Логинов сыграл. Он и первый гол забил со стандарта. А он, конечно, играл персонально. Все, ну, человек даже бросил, ну как об этом говорить. Но при этом сразу мы провалили первых 15 минут, а я говорил, я смотрел по раскладу, зеркало первые первых 20 минут очень мощно Каждую игру просто сметает. И как раз в эти моменты я говорил, мы ну, если выдержим, то дальше будет нам полегче. И нас реально прессовали, мы начали фалить, штрафных много стандартов, хотя, честно говоря, 50% я думаю не было, но это уже другой вопрос. И так и произошло, пропустили гол со стандарта. Это первый гол. Второй гол грубейшая ошибка молодого парня, которому категорически запрещается сохранять мячи. Я ему так и говорил, «Да твое дело он уже не первый раз привозит вот такие мечи он должен играть проще, мяч летит, он на грудь принимает, сохраняет его, оборовали, убежали, забыли в гол. Практически вроде как игра сделана. Потом даже до удаления мы перехватили инициативу, у нас были хорошие очень эпизоды, которые мы должны были не просто забить голы, нам было бы потому что я как бы знал, что после 20 минут немножко будет остужен у И мы уже взяли под контроль мяч и начали играть тот футбол, который часто играем. У нас появились уже эпизоды хорошие, моменты хорошие, и плюс э, выход, э, удаление у соперника, шансик отыграться. Но мы же понимаем реально, уровень футболистов наших не из-за того, что никогда не обижали никого, но учитывая статистику, что мы очень мало забиваем. И о том, чтобы сократить разрыв в счете еще и победить, будет очень сложно. Это надо или такую удачу, потому что мастерства нет, это 100%. Но были эпизоды, были моменты неплохие, мы неплохо контролировали игру, но это ничего не дало. В втором тайме мы полностью контролировали ход игры, но соперник построил от обороны, от обороны, и начал быстро контратаковать, опять же, имея быстрых футболистов, чем мы похвастаться не можем. И на контратаках были очень опасные контратаки, где-то 2-3 соперника, что уже до а могли забить. Третий мяч. Ну, нам нужно было просто забить. были очень эпизоды, и у Марина эпизод в штаб попал, и второй раз у Марина, и Балабанова. Ну, достаточно атак было, которые нужно было просто поставить точку, взять на себя. но ну, В этом не умеем, поэтому и произошло, что, наверное, закономерно, что шанс, шанс еще у соперника появился. И, пожалуйста, третий забили мяч, и уже вся игра была сделана. Поэтому, конечно, я очень разочарован. Итак ситуация такая очень-очень сложная, печальная во всем, то, что касается нашего клуба, его практически нет. И одна только радость, если ты выиграешь, чтобы хотя бы какие-то положительные эмоции. Поэтому сейчас будем кстати, с такими эмоциями отрицательными жить всю неделю и готовиться к вирусу. Вот, как бы, наверное, все, что могу сейчас на данном этапе сказать. Еще, Могла ли сказаться двухнедельная пауза в связи с пропуском игры в Соболонию? Ну, ну, конечно, это 100% одно из первых, потому что нам нельзя терять те, те кондиции, потому что игровой тонус есть игровой тонус. И когда сказали, ну вот мы понимали, что Сергей играл в среду, вообще сказал, что лучше бы мы играли в среду, потому что они в тонусе, они сыгрались. Сыгрывали, С каждой игрой любая игра лучше, чем тренировка. Вот и все. И они сейчас на ходу, да, они там случайно на 90-й минуте ничего сыграли, но мы же видим, закономерно выиграли у Гериуса без шансов. И должен был счет быть намного больше. Это было видно, они лучше. И в тонусе, получается, мы через две недели назад только играли. игра это все не то. Но это не оправдание, я никогда не люблю оправдываться. Мы были слабее, значит, мы проиграли.